Спасибо, хозяйка. Мне не холодно. Меня с удовольствием выпили чайку с медом. Давно не пил мед. О, наш дорогой медведь уже пришел. Почему ты называешь его медведем? Он такой тихий, скромный, совсем не похож на медведя. Вы, хозяйка, я действительно медведь. Ваш муж приугодил меня в человека. Ты действительно сделал это. Я просила тебя больше не играть в такие игры. Да, не смог удержаться от России. Сейчас я преврати его обратно в медведя. Нельзя мучить животных. А он и так станет медведем через некоторое время. Правда? Как хорошо. Тогда я спокойна. Тогда, хозяйка. Да не так просто. Я стану новым медведем только тогда, когда у меня влюбится принцесса. Вас любит меня. Боже мой, как это грустно. Вот здравствуйте. Опять не угодили. Почему? А о принцессе-то вы не подумали? Пустяки, влюбляться полезно. Бедная влюбленная девушка поцелует юношу, а он вдруг превратится в дикого зверя. Видите, что я медведь, она меня сразу разлюбит, хозяйка. Что ты знаешь о любви, мальчик? Я чувствую, непременно, непременно случится то, чего мы совсем не ждем. Медведь! Медведь! Наконец-то толкну вас, моя девушка. Не уронила в голос. Нет, я только немножко растерялась. Видите ли, меня посыл, никто не назвал просто милая девушка. Я не хочу обидеть вас. Но ведь я вовсе не обиделась. Ну, слава богу. Моя беда в том, что я ужасно правдив. Если я вывожу, что девушка милая, то так прямо и говорю ей об этом. Не рассветите. Нет. И вот что я еще скажу вам. Вы красивый, вы так красивый, очень, удивительно, ужасно. И вот что я еще скажу вам, вы мне очень нравитесь, ужасно, сразу. Я смешной? Нет, ну а что мне еще делать? Я не знаю, ведь со мною так никто не разговаривал. А скажите, пожалуйста, кто вы? Вы тут снизненько? А сколько принцесса? Нет, нет, не шутите со мной даже столько. Что с вами? Вы так побледнели. Что я такое сказала? Нет, нет, вы не принцесса. Нет. Я только обратил вас в веру и видел множество принцесс. Вы на них совсем не похожи. Но... Нет, нет, не мучайте меня, нет. Говорите, о чем хотите. Только не пойдем. Хорошо. Вы говорите, что много обратили вас в веру. Да. Ах. За последние 5 минут я так изменилась. Мне кажется, что я знала вас всю жизнь. И все могу вам рассказать. Идем на речку. Ах, боже мой, боже мой. Я слышала, стоя здесь под окном, весь их разговор от слова и до слова. А войти и разлучить их не посмела. Почему? Почему я и плачу, и радуюсь, как дура? Ведь я понимаю, что ничем хорошим это кончиться не может, а на душе праздник. Ну вот и налетел ураган. Любовь пришла. Бедные дети, счастливые дети! Ваше Высочество, вы не выпили молоко и забыли теплую накидку. Останьте от меня! За последние 5 минут я так изменилась. Господа, в детстве я завидовала девочкам, у которых есть братья. По-моему, он нравится мне больше даже, чем родной брат. С братьями ссорится, а с ним, по-моему, никогда не могла бы поссориться. Он любит то, что я люблю, и понимает меня, даже когда я говорю непонятно, и мне с ним очень легко. Видите, какой вы следите? Знаете почему? Я скрыла от него, что я принцесса, ведь он их терпеть не может. Нет, нет, пожалуйста, не смотрите на меня с таким ужасом. Ну, прошу вас, ведь именно я,
Вспомните. Не смутитесь. Не пугайте меня. Не надо. Ну, хотите, я поцелую вас. Нет, ни за что. Я не понимаю. Прощайте. Навсегда прощайте. Что я ему сделала? Он вернется? Что я ему сделала? Ничего, родная. Ты ни в чем не виновата. Боже мой, как я могла забыть самое позорное? Я сказала ему, что поцелую его. А он... Простите, у вас нет сестры? Посидите со мной немного. Дело в том, что вы удивительно похожи на девушку, которую мне необходимо забыть как можно скорее. Куда же вы? Я хочу напоминать то, что необходимо забыть. Боже мой, куда с ее? Вы приедете? Очень может быть. Я как в тумане. От чего? Трое суток ехал, без воды, без дороги. От кого же приезжали вы, как преступник? От любой. Вы бы никогда не будете влюблены. Не верю я в эту глупость. Я тоже не верю, а потом влюбился. В кого же это? Позвольте узнать. В ту самую девушку, которая да похожа на вас. И вдруг я знал об этой девушке, нечто такое, что все перевернуло разом. И в довершении беды я вдруг увидел ясно, что я на улыбясь у меня тоже. Глупая девчонка. Что? Презренная дура. Не смей так говорить о ней. Она этого стоит. Не тебе судить. Она глупа, глупа, глупа. Довольно. Принцесса. Вот счастье. Вот беда. Это вы? Вы зачем вы здесь? Флитоня, я гналась за вами. Вы не гнались за мной? Да, чтобы вам сказать, как вы мне безразличны. Я не собираюсь вас целовать. И не думала я вовсе влюбляться в вас. Прощайте. Вы так обидели меня, что я все равно отомщу вам. И докажу вам, как вы мне безразличны. Умру, а докажу. Бежать скорее. Дэй, держи ответ. Как ты посмел не поцеловать ее? Но ведь вы знаете, чем это кончилось с тобой. Нет, не знаю. Ты не любил девушку. Неправда. Не любил, иначе волшебная сила безрассудства охватила бы тебя. Кто смеет разрушать или приказывать? Когда высокие чувства овладевают человеком, землю перестраивают из любви к прекрасному. А ты что сделал из любви к девушке? Я отказался от нее. Глупец, ты упустил свое счастье. Я больше не буду тебе помогать. Ну и ладно. Теперь я сам справлюсь. Очень хорошо. Он стал человеком. Ну что же теперь будет? А я и сам не знаю. Увидим, но я знаю одну. Любите, любите друг друга. Да и всех нас заодно. Не остывайте, не оставайте. И вы будете счастливы.